Всем привет! Всем привет! Говори привет, привет! Сегодня мы открываем пылесос. Хотим, чтобы девочка росла у нас в чистоте и хотим приучить к этому. Арин, давай, может, я скотч отрежу? Нет? Или ты хочешь порвать? Хочешь, рви коробку. Или откроем. Вот какая она у нас. Будешь рвать все? Или папа тебе поможет? Давай открываем. Все, открыли. Доставай. Так, что это? И такая птичка. Трубочка? Ну ты доставай все оттуда. И там. Все, коробочку можно я уберу? Ой, ну пробуй собирать. Начинаем собирать шланг. Только ты посильнее, Ариночка, вставляй. Ты так слабо вставляешь, а, наверное, вот. Сама. Собираем пылесос. Не, давай еще. Вот так вот, наверное, так поровнее только сделаем. Давай сначала ставим батареечки. Вот сюда вставляете. И пылесос. Пылесос. Давай, Ариночка, ставим. Так, это у нас, это мусор, который мы будем собирать. Давай, Ариночка, ставим батареечки и потом дальше продолжим. Хорошо? Да. Так, ну что, Арин, пылесосим? Нет, ты вот здесь бери за ручку. Вот такая у нас Арина. Мы за чистоту. Пылесос, конечно, какой-то слабоват. Ты его чуть пониже сделай, ну-ка. Нет, Арин, ты его сделай. Как папа пылесосит, покажи. Вот, видишь, они залетают. Ну, вот он пошел. Так. Вставляем контейнер. Мы его очистили уже с тобой. А Ариша будет пылесосить. Начинаем, Арина, пылесосить. Следующая попытка. Получится ли у тебя убрать все со стола? Арина решила, что так она не будет пылесосить. Ну-ка. Решила просто трубочкой? Нет, не берет? Чтобы у нас все хуже и хуже. Говори, пока-пока.